Ну вот, ребята, открыта клапанная крышка. Вот у нас в пределах отлива. По метке там тоже нормально все. Вот. В пределах нормы. Все, по 15. Только как бы пружинки, может быть в пружинках, а тут вообще он не цокает. И туго как-то. Хотя зазор тот же, 0,15. Тут вот тоже туго, а верхние цокают. А тут тот же зазор, но глухо как-то. И надо сильно тянуть. По поводу натяжки цепи. Сейчас включу паузу.